монашеских орденов, которые появились в городе уже позже, после доминиканцев. Монахи доминиканского ордена строят в нашем городе два первых католических храма. Петропавловский, в котором мы сейчас находимся, и Николаевский, он немного южнее. И изначально оба этих храма были сделаны из дерева полностью. Но в 15 веке в городе пронеслась серия пожаров. Эти храмы сильно сгорели. Поэтому решено было их полностью перестроить из камня веке. И изначально в то время весь ансамбль костела состоял всего лишь из одного центрального помещения, в котором мы с вами сейчас находимся. Это центральный неф костела. Уже позже к нему были пристроены два боковых нефа, различные часовни, а также помещение пресвитериума, которое находится перед вами. И в нем в центре находится алтарь, центральный алтарь костела распятия святого Иисуса Христа. В центре Иисус, распятый на кресте, по обе стороны этого алтаря под цветными витражами апостолы Петр и Павел. Возле креста Дева Мария, апостол Иоанн Богослов и у основания на коленях возле самого креста находится Мария Магдалина, Вверху Бог Отец в окружении архангелов и архиепископов. А между Богом Отцом и Богом Сыном изображение коричневого духа, э, голубя на фоне золотых солнечных лучей, Святой Дух. Таким образом, вся Святая Троица присутствует здесь, в центральном алтаре этого храма. Также в помещении Пресбитериума находятся два ряда деревянных кресел по обе стороны, под стенами, эти кресла имеют длинные спинки, и над каждой из этих спинок золотая подставка для герба. Видно вам кресло? Это так званое кресло каноников. Здесь заседали духовные особы во время заседаний капитулы, совета при епископе. А кресло, которое находится справа, возле правой стены и обшито красной тканью, это так званый трон епископа где восседал сам епископ. Помещение пресвитериума отделено от центрального нефа вот таким дубовым барьером в стиле романика. Без преувеличения. мы с вами находимся в В полу, которая снимается, но ну, кому не видно, подойдите ближе, снимается и открывает ступеньки, которые идут вниз в склеп под крестом. В этом склепе похоронено 6 епископов камень с Подольской диецезии. К примеру, справа черная плита говорит нам о том, что в 2003 году здесь был похоронен Ян Альшанский первый епископ нашей диецезии уже в независимой Украине с 90 по 2003 год. И люди, которые знали Яна Ольшанского, говорили, что этот человек был святым. Он всегда помогал, когда кто-либо нуждался в помощи. Он был очень добрым, простым человеком, всегда э, других людей. И есть... Э, в в с Ольшанским связан интересный казус. Этот человек был простым во всех отношениях и в тех вопросах, которые касались одежды. Он ходил в одном и том же, но одежда только практические функции для него исполняла. И в результате такого отношения э, однажды один из ботинков Яна Альшанского порвался. как говорится, кушать захотел. Люди, видя такую ситуацию, ну как же епископ ходит в дырявых башмаках, подарили ему новую пару э, новеньких сапог.

Овы и старте они указали, что хотят такие из не всегда находились в дальнейшем. Они верили, что душа человека находится там, где вы сердце. Обратите внимание, что э, весь северный нерв и очень южный, украшенный вот такой известной серией iPhone. Это уже современные iPhone, они были написаны в 1997 году. И эти иконы концептуальные. То есть... ближе сюда не стесняйтесь. мы с вами подошли к еще одной часовне которая называется вторая община поляки забегая наперед поляки пришли я сюда есть. немножко позже а третья община как вы думаете какая но раз сказал, что армянская Божья Матерь, все верно, логика работает. Армяне, но многие люди, приезжают в Каменец, удивляются, как армяне, что они у вас здесь забыли. Это все легко объясняется, потому что после того, как в XI веке турки сельджуки разрушили армянское государство, армяне мигрируют, мигрируют на запад, оседают в разных городах, в том числе и в Каменце-Подольске. Кстати, здесь, в нашем городе, была самая большая армянская колония на украинских землях в средневековье. обнимают э, скульптуру Девы Марии. Часовня, в которой мы находимся, была расписана в 19 веке итальянским художником Джованни Санпини. Он творил здесь свои фрески. Э, писал он эти картины за мотивами картин еще одного известного итальянского художника Коре Джо. Что такое фреска? Прежде всего. Это вид стены живописи, когда рисунок наносится на еще мокрую штукатурку. В результате образуется специальный раствор карбоната кальция, который засывает, и рисунок сохраняется долгие годы. Правда, эти раз уже не сомневаются. В истории федерального костела есть еще одна она пролежала, не вставая со своей постели, и в возрасте 21 года она скончалась. Родители, для того, чтобы увековечить память про свою дочь, решили заказать надгробную плиту уже тогда известному мастеру Виктору Бродскому. С этой целью был заказан специальный кусок белого карарского мрамора из Италии из которого художник, скульптор просто убрал все лишнее. Здесь нет ни одной приклеенной детали. Все вытесано из куска цельного мрамора. Виктор Бродский был членом Петербургской академии искусств и представителем такого стиля в искусстве, как российский реализм. И обратите внимание, насколько реализм проявился в каждой детали. Все прорисовано до мельчайших подробностей. Каждая складка ее простыни. Пальчики видно под простыни. Такое ощущение создается, будто это просто действительно тонкая. И как она контрастирует с мягким матрасом, который будто бы прогибается над твердыми ножками ее постели. Но все это твердый материал. Очень символически сделана эта работа, потому что Лаура лежит на эдаком античном ложе, рядом с которым стоит купидон с опущенным вниз факелом. Это символ угасшей жизни. Рядом справа внизу есть книжечка, заложенная лавровой веткой на 21 странице. Это символическая книга жизни лавура. 21 страница, это 21 год, был девушкой, когда она скончалась. 18 века. Но, я не знаю, согласитесь ли вы со мной, мне кажется, что вот эта мешанина не режет глаз, а наоборот, они как-то гармонично вписываются да, друг на да. друга. Создается известный колорит вот, нашего. Да. Мы с вами остановились рядом с двухэтажным желтым домом. Это дом епископа. По традиции епископы наши. Сейчас мы с вами пройдем налево, на дворе, перед главным входом. Открыто в 2007 году После смерти понтифика Внизу на цоколе надпись по латыни Тотус Тус В переводе это означает Весь твой Это жизненный девиз Иоанна Павла Который посвящал себя Свою деятельность остальным людям Немножечко левее от фигуры Иоанна Павла флаг с белым и желтым цветами. Видно вам? Эээ... Не видно. Его сорвало ветром. Видно. Правда. Вот, но представьте, что вот здесь находится этот флаг и обычно находится. И он говорит о том, что данная территория, на которой мы стоим, принадлежит, точнее, находится на балансе Ватикана. То есть это территория Украины, но она спонсируется Ватиканом, управляется Ватиканом. Еще левее калитка, также из камня, сверху ангел, а под ангелом еще одна латинская надпись. Она гласит «Аворум расписаем морес», в переводе это означает «уважай обычаи предков». Теперь я прошу обратить ваше внимание. Это памятник нашему подольскому рыцарю Еже Михалу Володеевскому. Я уверен, что многие из вас слышали эту фамилию благодаря романам польского писателя Генриха Синкевича. Он написал трилогию «Потоп», «Пан Володеевский» и «Огнем и мечом», где в качестве одного из своих